Всем привет! У меня случился отходняк от творческого кризиса, и теперь я выпускаю новый обзор на клавиатуру ZBoyd Pro KO Redbox. Как вам всем давно известно, компания Z это тот же DNS, но это просто так слово. Ну начнем с распаковки. Клавиатура поставляется в стандартной для компании Z коробке. На ее обратной стороне указана информация о клавиатуре и возможностях. Это клавиатура размера TKL или 80%, ну или же просто без нампада. А формат ANSI с одноэтажными Enter и длинными шрифтами. Клавиатура это в форме скелетон. Чистится легко, как и загрязняется. Backplate клавиатуре из металла и добавляет ей достаточного веса. И самое классное, что у нее на коже есть хромированное обрамление. Это добавляет ей стиль. На обратной стороне клавиатуры все как надо. 4 резиновые ножки и 2 выдвижные. Но они не прорезинены или прорезинены, но резина очень дубовая. Но стоит клавиатура на их ножках достаточно хорошо. Немного о ее габаритах. Ширина 355 мм, высота 37 мм, глубина 127 мм, вес 715 грамм. В ней установлены свечи от KO Redbox. То линейный переключатель с общим ходом клавиш 3,6 мм и ходом до срабатывания на 8 мм, усилие до срабатывания 45 грамм, ресурс нажатия у нее 80 миллионов раз. Подсветка у клавиатуры любимая всеми школьниками RGB. Так как светодиоды расположены в верхней части свеча, подсветка распространяется неравномерно на кириллице. Кейкап из ABS пластика, а дополнительные клавиши вроде как из PBT пластика и должны быть даблшот, но как-то не получилось у них. На капах JA плохо выражены маяки для слепой печати. Шрифт на капах выглядит классно. Софт нужно качать с официального сайта, сама же программа ничего из себя не представляет. Все нужные функции выполняет, ну и на том спасибо. А теперь можно и ASMR послушать. Как вы прекрасно слышали, у этой клавиатуры с завода плохо смазан стабилизатор. Также хочется смазать свечи, чтобы не чувствовать трение системы об стенки свеча. А для нормального использования нужно положить бипласт, дабы убрать резонанс от бэкплейта. Подводя черту, мне хочется рассказать о своих мыслях об этой клавиатуре. Во-первых, цена в 4500 российских деревянных вполне неплохо в нынешних ситуациях. А также свечи от KO. Это прям вау за такую цену. Как я озвучивал раньше, для нормального использования нужно смазать стабилизатор. И что? Делать с кейкапами, либо поменять их на ББТ Салика, либо поставить уринги. Но самая большая проблема это отсутствие индикаторов. Они могли бы просто сделать индикаторы сразу на капе или как на АК-3087. А как первая механическая клавиатура она подходит для этого. Что ж, всем удачи и до нового видео.